referate. Îi mulțumesc foarte mult, doamnei Oxana, pentru acest cuvânt extrem de interesant, cu elemente noi pentru istoricii români. Vreau să fac o mărturisire că sunt puțini istorici români care au studiat și studiază această perioadă. Și cu atât mai puțin cei care studiază în documentele din Arhivele Federației Rusiei. Vreau să fac o mărturisire că anul trecut acum 2 ani am fost la Sankt Petersburg și am vizitat arhiva din Sankt Petersburg și a trebuit să constat cu amărăciune că de foarte multă vreme istorici români nu au fost în această arhivă, unde, așa cum spunea doamna Oxana, sunt documente extrem de interesante pentru istoria relațiilor bilaterale. Necazul este și mai mare că avem și mai puțin tineri interesați de această perioadă. Poate că, eu știu, cu timpul vom intra în normalitate. Să vă rog acum să îmi permiteți să prezint, să salut cu toată căldura pe ambasadorul israelian și pe nepotenția a Federației Ruse în România, Excelența sa, Oleg Sergeevich Martinov. Excelență, v-am scuzat, ea v-a scăzat și după rizanii, tătac și ea atinei rucavăța institută, rucavăța nașevă, Centra Privețuim Vas și prosim vas vestupit. Благодарю. Во-первых, за терпение. Вам мульчимеш, петуларым, приборы между карантарей. Я был занят действительно на мероприятии, где присутствовали руководители Румынии, обсуждали 150-летний юбилей, по-нашему называем счетной палатой, но это вот Верховного суда аудита. Am participat la manifestarea care sunt prezenți reprezentanții conducerii României și a instituției centrale, de bază de 1950 de ani, la crearea curții de conturi din România. И тоже затрагивали вот интересные вопросы создания институтов независимого румынского государства. Au fost examinate aspecte legate de constituirea unor organisme de statale independente ale statului român. И вот с одного, можно сказать, события, посвященному истории, я как раз приехал сюда, на события не менее, с моей точки зрения, важное и интересное, посвященное истории двусторонних отношений, истории Европы, и если мы будем смотреть чуть-чуть шире, вот на 1914 год, истории глобальной. Așa că am venit tot de la marcarea unui eveniment istoric la marcarea unui alt eveniment istoric, la fel de important, atât pentru relațiile bilaterale, cât și pentru istoria Europei și, mi-aș permite să spun, pentru istoria lumii, istoria globală. Я хочу сказать, что я очень рад, что мы здесь обсуждаем действительно темы интересные, темы, которые нуждаются в дополнительном разговоре специалистов. Я скажу, что я очень благодарен, что participал в этой дебатере о теме, которая мерита, студията, суплементар, de către историки, de către специалисты. Мне предложили сказать несколько слов по самому вопросу, который обсуждается, то есть в качестве такого историка непрофессионала. Mi s-a propus să vorbesc în calitate de istoric neprofesionist despre acest eveniment. Я не могу себе позволить это. Asta nu pot permite acest lucru. Я по образованию, скажу честно, востоковед. Specialitatea mea este istoria Extremului Orient, orientalist. Поэтому в присутствии таких, ну действительно,
людей, глубоко знающих предмет, говорить что-то поверхностно, это просто неуважение. Așa că vorbim fața unor specialiști, oameni care cunosc în profunzime legendă, a însemnat să dau dovadă de lipsă de respect față de cei care se ocupă de aceste probleme. Но вот что я могу точно обещать, вот însă să vă promit cu exactitate, это поддержку специалистам, профессионалам, подвижникам, людям, которые изучают историю наших двусторонних отношений, в том, чтобы они эту тему во всей ее сложности, во всех ее аспектах двигали вперед. Să ceea ce vă pot promite este să ofer sprijinul specialiștilor, cercetătorilor, istoricilor, pentru că în această problematică atât de complexă să facă în așa fel încât lucrurile să avanseze. Вот вы историки, вы, конечно, понимаете, как политики могут историю использовать и во благо, и во вред. Dumneavoastră sunteți istorici și înțelegeți foarte bine în ce măsură politicienii pot folosi istoria și în avantajul și în dezavantajul, să zicem, popoarelor sau țărilor. Но если история поставлена в правильный контекст и профессионалы работают над продвижением, ну вот, большего понимания, ведь это все произошло, да? Вот большего понимания того, что произошло. Так историки înțeleg să-și facă datoria, să-și facă meseria, pentru ca istoria să fie tocmai pusă pe făgașul adevărului, ceea ce s-a întâmplat în istorie. Это безусловно, это работа, безусловно, будет способствовать развитию отношений между странами и народами. Să contribuie la dezvoltarea relațiilor dintre țări și popoare. Потому что когда остаются меньше как бы тёплых пятен, pentru că atunci când rămân mai puține pete încărcate, pete albe, este fericit și așa. Nu se aude în față. Deci atunci când vor fi cât mai puține pete albe, pete... Тем меньше возможности заполнять этот вакуум какими-то искусственными конструкциями. Atunci vor fi și mai puține posibilități de a umple acest vacuum cu niște construcții artificiale. И я надеюсь, что историки приносят именно вклад того, что нынешним поколениям становится более ясно, что на самом деле происходило. Историки сделали контрибуцию на aceea ca tânăra generație să înțeleagă ce a fost cu adevărat. Что двигало людьми, великими людьми, историческими личностями прошлых поколений? Да. Care au fost idealurile care au animat oamenii din generațiile anterioare? И мне кажется, это тоже позволит поставить процесс истории, но в правильные какие-то рамки. Va permite ca procesul istoriei să fie așezat pe făgașul corect. Бывают в истории двусторонних отношений и сложные моменты, и взаимоотношения подъема, развития дружеских отношений. Комплексы, да, sunt și probleme, sunt și aspecte care vorbesc despre un avânt al relațiilor. Но я считаю, что было бы неправильно создавать какие-то стереотипы в отношении друг друга. Или утверждать, что самой истории предписано двум странам, предположим, соперничать и враждовать. Sau că istoria este scrisă, parcă special pentru a pune într-o stare de confruntare cele două țări. Но есть определенные негативные какие-то моменты в отношении российско-румынских отношений. În relații, privind relațiile româno-ruse, rus-român. Но даже вот, скажем, мы сегодня обсуждаем, посвящаем наше мероприятие столетию визита императора Николая II. Манифестаре центенарной визиты императора Николая II. Но даже на примере взаимоотношений императорской фамилии Российской Федерации и королевской семьи Румынии
можно понять, что история, она движется, это процесс развивается. Iar pe baza exemplului oferit de aceste contacte între Casa Regală Română și Casa Imperială Rusă, poți să te convingi de faptul că istoria avansează. И даже на протяжении правления первого короля Румынии, Карла Первого, паркурсул домнии Карла I, взаимоотношения с Российской империей, оно развивалось, оно изменялось, то есть исторический процесс шел. Империю царист ау эволюат, экзистал он процесс, а экзистал он процесс эволюции. И последние годы, как я понимаю, существование императорской фамилии в Российской империи. Și în ultimii ani ai existenței casei imperiale, Rusia imperială. Они характеризовали все-таки большим взаимопониманием с королевской семьей Румынии. În această perioadă s-a manifestat mult mai multă înțelegere în relațiile dintre Casa Regală Română și Casa Imperială. Я не ошибаюсь. Я, мое мнение, что не ошибаюсь. Întreabă dacă nu greși, n-a greșit cumva în evaluare. Cine a citit-o, înseamnă că, într-adevăr, au evoluat. Конечно, вот эти вот многие, многие страницы, de aceea, multe pagini, исторических документов, документов историчных, вообще, страницы истории нуждаются еще в своих исследователях. В general, пагини истории, реклама, existența unor istorici care să se aplece asupra lor. Современном прочтении, în citirea contemporană acestor pagini, в том, чтобы сделать их доступными для больших слоев населения, для студентов, для молодых людей, которые изучают язык, культуру, и просто заинтересованы в том, чтобы отношения между странами развивались. În aceea ca relație dintre cele două țări noastre să se dezvolte. Pentru că astăzi, am vedere în aceste zile, seminar, masă rotundă, după părerea mea, are o importanță. И посольство будет продолжать поддерживать вот ученых, амбассада ва континуация сприжня вам лишница, в том, чтобы сделать вопросы истории более доступными. Истории Софии Кадмайерчисибиле. Я вчера уже сказал, вот за будущее музея, да, ты с пермиссажей экспозиции дала музея, что мы поддерживаем проект более глубокого изучения студиермай профунде, имеющихся в российских архивах документов семьи Кантемиров. Поэтому румынские ученые будут иметь доступ к еще большей массе этих архивных документов. Вот. Была проведена важная работа по изучению архивов, связанных с периодом Второй мировой войны и с пребыванием румынских военнопленных на территории Советского Союза. Privind cel de-al doilea război mondial și în special despre prizonierii români în Uniunea Sovietică. Совместно с Министерством иностранных дел Румынии мы сейчас работаем над изданием нового сборника, тоже посвященного взаимоотношениям Румынии и Советского Союза в 30-40-е годы. Релации между Румынией и Уния Советика на 30-40. Конец 30-40-е годы. Будем надеяться, что эта работа продвигается вперед. Мы недавно передали вот такую рамка, часто активитате ва континуаре, чем трансмит министр афаций экстерне аль Румынии, он лот серьез де документе привин această perioadă. И vorba de volumul comun de documente despre care majoritatea cred că știm, privind relațiile româno-sovietice, începând în 17 în pace, și s-a un lucru foarte bun. A început anul 90, a început.
Это наш... Ну, потому что я был национальный, поэтому проинформирую вас ваши. Ну вот, видите, как дело идет. Ну, проявляю, даже нормально. На этих вот, будем надеяться, оптимистических нотах. Ты оценка нота оптимиста. Я хотел бы свои совершенно ненаучные комментарии закончить. С Кей, отец комментарий, он был ректор Делок, Штильцифи. И предоставить, в том числе слово, не предоставить, попросить профессионалов. Сайзопа, профессионалист, интерста деспата. Еще раз, спасибо большое организатору. Спасибо организатору. Исторической общественности, в широком смысле слова, Румынии, Украине. Истории, чем сенсу Чермайлар, Дин Букурешт. И все-таки, несмотря на сложную историю, я надеюсь, что историки находятся на правильной стороне российско-румынских отношений. Ситуация комплексная, я сам конфиска, историки в этой партии жуста о реваций Румынии. Потому что есть и другая сторона этих отношений. Existe еще одна партия этих реваций, потому что историки в этой партии, которая требует себе. Спасибо. Вам замес. Да. Спасибо.